5 упражнений в тренажерном зале для рыбалки. Начинаем с ходьбы со спиннингом и коробкой для приманок. 15 минут. Не забываем смотреть по сторонам в поисках рыбы. Далее у нас заброс спиннинга. Очень важно следить за повторениями. 3 подхода по 10 повторений. Отлично. Далее у нас отработка подсечки и вываживания. Также 3 подхода по 10 повторений. После того, как ты поймал уже рыбу, упражнение захват и поднятие рыбы. Нужно, чтобы ты сделал 4 подхода по 12 повторений. Не забудь практиковать удивленное лицо. Ну и завершающее упражнение номер 5. 30 повторений быстрой смены приманки. Идеально подходит для тех рыбаков, кто не может остановиться на одном.